Любимая наша Людмила Александровна, спасибо вам за все годы, которые вы были с нами бок о бок. Вы как никто другой из нас переживали, во всем помогали, давали хорошие советы. Вы наша вторая мама, которая заботится о своих детях, как о новорожденных птенчиках. Спасибо за вашу заботу, любовь, терпение и понимание. Татьяна Дмитриевна, спасибо вам за 7 лет, проведенные с нами. За это время мы прочитали сотни книг и выучили много стихотворений благодаря вам. Мы стали для вас не просто учителем, но и другом, который посеял в наших сердцах любовь, уважение и воспитанность. Ирина Владимировна, благодаря вам мы узнали про теория, таблицу таблицы на умножения, мы научились мыслить логично. Спасибо вам за позитив, который вы дарили нам на каждом уроке. Вы помогали нам расти, учиться и становиться настоящими людьми. Далее Анатольевна, благодаря вам мы узнали о законе Бойля Мариотта, о том, кто такой он и что открыл Ньютон. Вы научили нас отличать протон от нейтрона, ознакомились со всеми земными силами. Именно вы помогли нам осилить этот бездомный кладец знаний, который зовется физикой. Черчение, чертеж, чертить. На всех уроках подмечаем, что лучше правильный, точнее чертеж мы каждый разбираем. Юлия Евгеньевна, благодаря вам мы знаем, что с умом нужно не только зарабатывать, но и тратить деньги. Спасибо вам за освоение такой сложной науки, как экономика. Теперь мы спасем от кризиса любую страну. Дякую вам, Ирина Валерьевна, за высокий профессионализм и компетентность, целеспрямованность и копитку працю. Нехай ніколи не вчерпається доброта і мудрость у вчительському серці. Бажаю вам міцного здоров'я і благополуччя, терпіння і оптимізму, успіхів у вашій нелегкій, але такій важливій праці. По-морськи, всерйоз і сміло воєнрук читає діло. Нам про танки і зброї, і ракети, і гранати, і про те, як бути солдатом. Олександр Олексійович, спасибо вам за нашу подготовку, за поїздки на стрільбище. разборку автоматов сделали из нас настоящих мужчин. Виктория Анатольевна, спасибо вам за незаменимые уроки медицины, за то, что научили нас делать перевязки и накладывать шкуты. Ведь в нынешнем мире столько опасных моментов. Благодаря вам мы знаем все о безопасной жизни и крепком здоровье. Надежда Андреевна, вы наш живчик. Спасибо вам за неисчерпаемый лимит идей. Каждый день, приходя на ваш урок, мы получаем огромный заряд энергии все ваши выставки, ярмарки, все это не давало нас скучать на протяжении семи лет. Спасибо вам! За глубокую признательность и благодарность за профессиональное мастерство педагогический талант Ольга Николаевна. Только благодаря вам и вашему творческому подходу к этому нелегкому делу я познал все тайные экологии. Желаю здоровья, успехов, оптимизма, покорения новых высот в образовательном процессе. Дорогая всеми любимая Анна Васильевна. Мы безумно рады, что именно вы были нашим классным руководителем. Мы всегда могли найти подход к каждому. Каждого похвалить и каждого поддержать. Простите, что мы, фонники, баловались на ваших уроках и не учили ваши тексты. Помните главное, мы всегда вас будем очень любить. Наша незаменимая Тамара Васильевна. Хочется сказать вам спасибо за вашу уникальность. Вы и призойдёте на своем роде учитель. Казалось, урок физики очень трудный предмет, но благодаря вам мы можем называть себя юными физиками-ядерщиками. Уважаемая Елена Ивановна, вы все эти годы учили нас не только урокам истории, вы учили нас жизни, говорили, что в жизни все не так просто, как кажется, что будут на нашем пути трудности. Вы все эти годы готовили нас к этой самой взрослой жизни, Спасибо вам за ваши неординарные уроки, за ваше воспитание у нас, взрослых людей. Мы никогда не забудем ваши наставления. Любимая наша Ирина Николаевна, спасибо вам большое за ваши уроки, за то, что вы достойно подготовили нас к экзамену. Я никогда не забуду вашу фразу «це все е на ЗНО», хоть она мне больше и не пригодится. Вы для нас были не просто преподавателем, вы были для нас другом. Вы всегда нам давали дельные советы, всегда нам помогали, выручали. Ирина Николаевна, мы вас никогда не забудем. Дорогая Елена Владиславовна, вы добрый, отзывчивый учитель. Благодаря вам мы познакомились с таким интересным предметом, как информатика. Вы научили нас, как пользоваться и интернетом. Мы никогда не забудем вас. Непревзойденная наша Елена Григорьевна. На ваших уроках всегда царила потрясающая атмосфера. Каждый урок был интересным и увлекательным. Вы научили нас чувствовать произведение сердцем и осознавать каждые строки, написанные автором. Мы хотели бы поблагодарить вас за то, что вы помогли вынести с книг столько интересного и полезного для себя. Мы даже и представить не могли, что книги могут послужить учителям в самых разнообразнейших ситуациях в нашей жизни. Уважаемый Владимир Николаевич, мы хотим вас поблагодарить за тот жизненный опыт, который вы передавали нам на своих уроках. Ваши советы не раз пригодятся нам в повседневной жизни. Не смейте забывать учителей! Они о нас тревожатся и помнят. И в тишине задумавшихся комнат ждут наших возвращений и вестей. Им не хватает этих встреч нечасто. И сколько бы ни миновало лет, слагается учительское счастье из наших ученических побед. А мы порой так равнодушны к ним. Под Новый год не шлем им поздравлений. И в суде, и попросту злений. Не пишем, не заходим, не звоним. Они нас ждут, они следят за нами. И радуются всякий раз за тех, кто снова где-то выдержит экзамен. На мужество, на честность, на успех. Не смейте забывать учителей. Пусть будет жизнь достойна их усилий. Учителями славится Украина. Ученики приносят славу. Не смейте забывать учителей. Репетируем, давайте. Ага. Давай. Как мне стать? Так? Да, вот так. Вот. Нет, вот так и стоял. Так? Да. Анька, давайте, давайте. А я как мне стать? Так встать, так стать. Встанем, встанем <с такие. <с Наша незаменимая Тамара Васильевна. Хочется сказать вам спасибо за вашу уникальность. Вы непревзойденная в своем роде Непревзойденная наша Елена Григорьевна. Нет, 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 я так нажал. Вы нормальные. продолжаем. Слышь, ты чё такая дерзкая, а? А? Выйду ночью в поле с конем, Ночкой темной тихо пойдем мы пойдем с конем по полю вдвоем, мы пойдем с конем по полю вдвоем. Женщина не танцует женщина я не танцую, хватит улыбаться, нормально с ориентацией. Женщина не танцует. Я домой хочу, я есть хочу. Сколько можно? Já percebeu que Uma pomada aromatam cháia. Vamos lá,